стати в принципе мне понравилось интересно мне кажется что было показано сегодня Понятно, система работает, пилот продолжается успешно. Это, конечно, не конца, конца процесса. Надо сейчас эта работа распространяться во всех областях страны. И, конечно, там еще не только проблема или не только работа внедрения этого системы, но тоже завершение фотосъемка, внедрение все. Данные в база данных это сложная работа, мало времени до конца этого проекта, но если мы успеем это сделать до 1 июля 2012 года, я более-менее оптимистически смотрю, что действительно кадастр может работать. Есть опыт в других странах, есть опыт в Грузии, при Балтике, Кадаста даже работает в Молдове. Я должен сказать, что Украина очень много времени потеряла конечно. Но с другой стороны, для страны, которая большая по территории, как Украина, это, конечно, намного сложнее внедрить, чем маленькая страна, как Молдова. Поэтому понятно, что здесь требуется больше времени. Но мой почти уже ну, до, до, дошли до, до конца приготовления, процесса приготовления. Сейчас еще год надо просто работать, и дай бог все будет более-менее нормально.